5 марта текущего года в 16.08 в дежурную часть Слободского отдела полиции поступило сообщение о трагическом случае, который произошел возле модульного городка с переселенцами. Выездом на место следственной оперативной группы было установлено, что подростки играли в футбол. Во время порыва ветра одни из ворот упали и придавили несовершеннолетнего подростка, вследствие чего наступила смерть последнего. На данный, момент, на данный момент данное событие внесено в Единый реестр досудебных расследований сразу по двум статьям, это по части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины умышленного убийства, а также по статье 367 это служебная халатность. Так как ворота были не закреплены, что явилось причиной падения этих ворот, на данный момент устанавливается фирма-подрядчик, которая была привлечена для проведения монтажных работ а также ли, лица, которые могли отвечать за безопасность монтажа этих, этого спортивного городка.